Парни, стучит в районе подлокотника. Ходовая вся сделанная, подушка КПП поменена уже 3 раза, но стучит вот здесь. Вот почему здесь стучит, не знают пацаны. Я знаю, теперь покажу почему. И наши подушки 7226 коробка передач Mercedes. Ну, 140, вы поняли. Значит, это Fabis, VAG, GP Group. Вот такие они у нас продаются. В чем разница? Это оригинал. Разница, знаете, в чем? В этой рабочей теме. Здесь вот получается 5 мм, здесь получается 12-13 мм. Когда вы едете по плохой дороге, коробка прыгает. И она вот тем корпусом внутри касается корпуса этой своей подушки. И выходит, когда она подпрыгивает, вы едете там себе 80-90 по плохой дороге, и она вот этим вот корпусом бьет по корпусу вот этой вот подушки. Это получается кусок говна реально. Вы уже все себе переделали, но вы не знаете, что бьет. А бьет вот это просто подушка. Надо, чтобы здесь пространства было больше. То есть один вариант, либо купить оригинал, либо сделать свою подушку отдельно. Ну, я себе сделал отдельно, вот примерно вот так. И у меня здесь еще будет отбойник отдельный. Все, проблем нема, пацаны, это просто образец.